Чи стане цей тиждень судьбоносним для України? Покажіть, пожалуйста, так ближе. Чи стане цей тиждень? Сьогодні в нас 11. По яке там. Давайте візьмемо по 17. Чи стане цей тиждень судьбоносним для України? Опять мечи, опять конфликт. Судьбоносным. Хорошее предзнаменование решения проблемы и освобождения. Ну, тут первая карта все, все равно падает. Потеря, мрачные мысли по ситуации, тоска. И древо рода перевернуто. Вот тут что-то Какая-то потеря идет и неудача. Как бы для освобождения, для вот это, для радости, для празднования, удача, успех, освобождение, хорошее предзнаменование. Но тут ося мечам еще помахают добрячи конфликт и мечи. Завышенные требования до Украины и древорода перевернуто. И какая-то потеря падает все равно. Ну, можно сказать, что да. Какой-то вырешальный тыждень.